Интересные факты. Многие ученые на нашей планете ищут миниатюрных животных. Найти их непросто, но порой ученым улыбается удача, и они не только находят маленькое существо, но и открывают новый вид животного, которое называют в честь их открывателя. Сегодня будут представлены самые маленькие животные в мире. Самая маленькая змея. Змеи, достигающие достаточно крупных размеров, известны многим, но мало кто знает, что существует змея Карла, размер взрослой особи которой около 100 мм. Рацион этого крохотного создания составляют яйца муравьев и термиты, расположенные на острове Барбадос, где, собственно, и проживает данный вид змей. Размеры змеи определены как минимальные самой эволюции, иначе ей не удастся найти себе пропитание, и долгое время, до 2008 года, позволяли оставаться вне поля зрения человека. Самая маленькая ящерица. Харагуанский сфера представляет собой уникальное существо размеров до 16 мм. Взрослые особи данного вида легко могут свернуться калачиком на монете достоинством в 1 рубль. Самыми маленькими ящерицами по праву можно называть как самок, так и самцов харагуанского сфера, ведь во взрослой жизни они достигают одинаковой длины тела. Самая маленькая собачка. Карликовый йоркширский терьер, достигающий ростом всего 62 мм по праву, считается самой маленькой собачкой в мире. Но, к сожалению, карьера рекордсмена завершилась смертью животного еще в 2001 году. На втором месте прекрасно чувствует себя чихуахуа по кличке Бубу со своим ростом в 100 мм. Собачка с 2010 года признана самой маленькой среди ныне живущих, обойдя своего главного конкурента чихуахуа Утю на 24 мм. Самая маленькая рыбка. Звание самой маленькой рыбки поделили между собой Stoat Infant Fish и Paedocyprus progenetica. Победителей оказалось 2, так как один из них является пресноводным, а другой морским обитателем. Paedocyprus progenetica обитает в торфяных болотах на острове Суматра и, несмотря на ближайшее родство с карпом, достигает всего 10 мм для самцов или 7-8 мм для самок. Большой барьерный риф, в свою очередь, стал домом Stoat Infant Fish, вырастающих до 7-8 мм. Самая маленькая лошадь. Среди своих высоких собратьев прекрасно живет Тумбелина, весящая всего 27 кг, а ее рост даже не достигает полуметра – 43 см 18 мм, если быть точнее. Проживает карликовая лошадка на ферме супругов Пола и Кей Гослис, занимающихся разведением небольших лошадей. Но Тумбелина смогла выделиться даже на фоне карликовых лошадок. Она красива, грациозна и крайне миниатюрна. Самый маленький кот. Хозяйка 4-летнего мистера Пиблза из Иллинойса обладает настоящим сокровищем – рекордом Гиннесса. Ее питомец обладает длиной в 15,5 см. Котенок с жизненным опытом взрослого кота весит всего 1350 граммов, что не мешает ему вести активный образ жизни и проявлять капризный характер, чем заслужил безграничную любовь хозяйки. Хомяк Пиви. После того, как зверьку исполнилось 3 недели, стало заметно, что он начал отставать в росте от своих собратьев и сестер. К счастью, подозрение на развитие какой-либо болезни не оправдалось. На самом деле Пиви просто уникальный хомяк, и его рост в 6 раз меньше стандартного, что составляет всего 25 мм. Чтобы представить себе размеры удивительного хомячка, достаточно взять 10-рублевую монету, она точно соответствует росту малыша в холке. Самый маленький хамелеон. Среди хамелеонов также существуют карлики, миниатюрная абрукезия. Данный вид обитает в тропических лесах Мадагаскара. Отличное умение маскироваться среди опавшей листвы и небольшие размеры обеспечивают безопасность даже с естественной коричневой окраской. Среди особенностей представителей вида отмечают слабо закручивающийся хвост и зубчатые наросты над глазами. Вдоль хребта у миниатюрных хамелеонов, так же как и у обычных, расположены 2 ряда шипов. Самая маленькая корова. Все попытки вывести микроскопическую корову привели к появлению вичуру. Новый вид рогатого скота обладает жестким и жилистым мясом, не способен обеспечивать молоком, но может стать спутником человека на долгие годы, так как срок жизни его представителей достигает 35 лет. Рост коровок составляет всего 91 см,
но не может побить рекорд обычной 11-летней буренки с ростом 83 сантиметра. Именно ее рост увековечен на соответствующей странице книги рекордов Гиннесса. Карликовые игрунки. Замыкает список самых маленьких животных в мире карликовые игрунки. Данные животные считаются самыми маленькими приматами в мире. Их размер не превышает 15 сантиметров, а весят они всего 100-150 грамм. Обитает это удивительное животное в Южной Америке, в Перу, в Бразилии и Боливии. Живут карликовые игрунки на опушках леса или около берегов рек. Как правило, обитают они на деревьях, но иногда спускаются и на землю. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь и ставьте лайки. Все самое интересное впереди.